Ассаламу алейкум! В эфире программа «Неделя». В студии Ислам Ершов. И вот о чем расскажем вам сегодня. Вперед к знаниям! В этом году почти 2 миллиона первоклассников пошли в школу по всей стране. Не просто одежда, а духовная ценность. Выставка национальных костюмов чеченской женщины прошла в Грозном. Преобладали синие и зеленые оттенки, натуральные цвета. По зову сердца. Еще 200 добровольцев отправились на территорию проведения специальной военной операции. Победа будет за нами. Ахмат сила. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал богослов Аслан Абдуллаев. Дальше силадул Куран чуах, Адам горсис хилар, Адам гил хилар билгал доқшбох, дала дунян чуде хиршу хоран яшишинан билгал яхкан. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة سلط عدال دلرشن خزر قر حيق البوخ لعلكم تشكرون شان دل نعمة بما بيزا خام بويل أش دم ديزا شكر دويل أش قرآن آية شو عدالة أدم دنيا شو غيل دال رجيت دلع وين ممثل دنيا شو دال شي بيم أدم غيل خل دال قيش قرآن آية شو عبوخ يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله هاي أدم بوخ دال شو دوشن قية بوخ دال وتس الله ديل قيه تمي وتس الله ديل حشتون يدش شو بوخ شو قيه دشن بوخ دنيا شو ديل قيه خلا تعاش غيل خلا تعاش دنيا شو عواخ شو استجمل الله بغيل وديل قيه تمي غيل وإيه ديل قو كوميرشون غيل وإيه مسوج آغورة ديل نعمتي حشتو يلشوي دالش يسيل عد القرآن شوح آية تشقدول شوح لعلكم تشكرون دال شين دينش ديكن بما بيزا خان بويلش دما ديزا شكر دويل أش بوخ دال دال شادلش نعمتي на шукр дин чарях дойлвой хам бин чарях дойлвой. По завершении проповеди прозвучал призыв на молитву. Верующие выстроились в ряды и совершили намаз. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего. В минувший четверг у российских школьников прошла торжественная линейка. За парты сели 17,5 миллионов учеников. У многих уроки начались в новых школах или тех, что после капитального ремонта, как, например, в Ахмат-Юрте. На празднике Дня знаний в родной школе традиционно присутствовал глава региона и другие почетные гости. Для них учащиеся подготовили стихи и песни, а 80 первоклассников дали клятву, что будут прилежными учениками и защитниками Родины. Подробнее в следующем сюжете. Лето закончилось, а значит, наступил новый учебный год. У школьников впереди много интересных событий и эмоций, а у выпускников приятные воспоминания. Поздравляя учащихся Ахмат-Юртовской школы с Днем знаний, глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вспоминает свои школьные годы. 1 сентября جيم خلالي دون داك شكولي والوري دقادو داك زمر كلايول سمو ادول داك اي دون ديش مديش سديش دوكو ويلدون. Первая школа села Ахмат-Юрта носит имя первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Учащиеся, как и каждый год, возложили цветы к мемориалу памяти великого сына чеченского народа. Стихотворения и песни о любви к родине звучат из уст учащихся, а первоклассники дали торжественную клятву Рамзану Хаджи Кадырову о том, что следующие 11 лет они будут учиться прилежно, после чего наступил тот самый момент – первый звонок в новом учебном году. В этом году в школе провели капитальный ремонт. Это школа имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмат Хаджи Кадырова. Мы очень гордимся, и наши выпускники гордятся, что являются выпускниками этой школы. И первоклассники гордятся, что будут посещать именно эту школу.
Хотя школа, скажем, старая, она построена в 1974 году, но несмотря на это история. В этой школе часто бывал Ахмад Хаджи Кадыров. Он в своем любимом кабинете читал свои любимые стихи. Этим нам эта школа очень дорога. Сегодня преподаватели проводят классные часы и водные уроки. Это очень волнительный момент, особенно для первоклассников. Именно с сегодняшнего дня у них начинается путь к получению знаний. Новому учебному году рады и учителя, ведь это еще один шанс воспитать и дать знания подрастающему поколению. Дети сейчас очень активные, любознательные, все спрашивают, им все интересно. Интереснее даже, все с каждым годом все интереснее и интереснее с детьми работать, с такими красивыми, с такими маленькими детьми. Очень интересно работать. Желаю всем, и родителям, и учителям, чтобы ученики именно вдохновили нас на такую ответственную работу. Всего в российские школы в этом году пошли 17,5 миллионов детей. Из них почти 2 миллиона первоклассников. Это на 500 000 больше, чем в прошлом году. Седа Хасиева, Азан Идрисов, Аслан Висхаев. Неделя. Торжественная линейка прошла и в Центре образования имени Ахмата Хаджи Кадырова. Ее посетил и глава региона. Он поздравил всех учеников с Днем знаний и отметил важность получения качественного образования, а также пожелал ученикам успеха в учебе. А внучки Ахмата Хаджи Кадырова исполнили песню, посвященную первому президенту республики. Подробнее в сюжете Дианы Хармуш. Нарядные ученики с букетами цветов, родители и учителя собрались на торжественной линейке. По традиции первыми представляют первоклассников. В этом году их 17. Глава республики лично приехал поздравить учащихся с началом нового учебного года. Рамзана Хаджи Кадырова встретили национальными песнями и танцами. Глава региона пожелал ученикам усердия в учебе и поздравил с Днем знаний. يتولد عويش برزوان تولد عبالت نقلخ شدان عن قاب دون شدوز القاب شيق عم وقت لربدون أرولش دون دول شفو دون سندل دون هردوك دزد دون دا مولع اوه دون شن دون ديش اتو غليت راح يقرر دا مولع اش ديش اديش تخيقر بول حق يسقيد دون ويق عملر ديش ويموقت لربيش ويقوم داخل إرسي راح يقرر دوك تيش دون دا ديق الدول ويموس وتغل ديش دينستون. Торжественная линейка началась с поднятия государственных флагов и исполнения гимнов Российской Федерации и Чеченской Республики. Позже учащиеся Центра образования исполнили песню, посвященную памяти первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. После долгих каникул учащиеся вновь вернулись в школу, но для первоклассников этот день особенный. Их ждет знакомство с классным руководителем, одноклассниками, а позже и со школьными предметами. Я готовился 1 сентября очень долго. Я с мамой шел в многие магазины и выбирал одежду. Поздравляю своих одноклассников, чтобы они учились на 5. Я сегодня приехал с мамой. Мне очень тут понравилось. Я рассказал стих. Я хочу поздравить 1 сентября. Прекрасным примером для первоклассников являются учащиеся этой школы. Многие из них достигли больших успехов в учебе, спорте и других областях. Педагоги в Центре образования стараются создать все условия для развития талантов учащихся. Сегодня у нас 2 праздника. День знаний и начало нового учебного года. Мы уже несколько недель готовились к сегодняшнему мероприятию. В 1 класс в этом году мы приняли 17 человек. В выпускном классе, в 11 классе у нас обучается 15 человек. И в этом году мы ожидаем большое количество медалистов и надеемся на очень хорошие результаты ЕГЭ. Подарив учителям цветы под звон школьного звонка и аплодисменты родителей, учащиеся переступили порог школы. Сегодня пройдет их первый урок. Диана Хармуш, Адам Ихяев, Аслан Висхаев. Неделя.
В сельском поселении Бенаюрт после реставрации открыли школу. В учебном заведении сделали ремонт в рамках национального проекта «Образование». Около 500 детей теперь будут обучаться в условиях, отвечающих современным требованиям. В том числе на протяжении учебного процесса с ребятами будут работать психологи. На открытии собрались представители администрации и духовенства района. После разрезания красной ленты гости осмотрели учебное заведение. Школа включает 22 кабинета с самым современным оборудованием и учебным материалом, спортзал, летнюю площадку и библиотеку. هاشكول قاعة إنا خزينة إنا هذا تجدي بيسا ديوات قد يخشكولا يرار تون بركة بحندولشة تا إن خزينة كيحشن دعواتنا هاشكول ديريس وده ديكنز بيخن بول وقزعدا مالاتشنا. В мемориальном комплексе славы имени Ахмата Хаджи Кадырова депутаты парламента Чеченской Республики провели беседу со студентами. Соратники первого президента поделились историями из его жизни, рассказали о его мужестве и героизме, который он проявил, когда регион переживал тяжелые годы. Мероприятие приурочили к 71-й годовщине со дня рождения Ахмата Хаджи Кадырова. 2000 год во-первых, عايز أدرس أغاز أقول تمام اشتغل عيد تمام وين ديش تمام برد بعد إيش حلوت مش متسكين ممكن غير مبروج غير تصور واتساب وايش غير حالات واتساب ودو ديكو داسي واتساب وش بس ريتسات بس يحضر سنديلا تمام ندير دكتور ديتس مدير حدينا مودنا موخني خم بيسو خم تبيجت هذا تمام مدرس مو بجا مولا أبدي مسر متجدلا شو بوجي شو نابس لايت. Экспозиция с национальным колоритом прошла в Государственной галерее имени Ахмата Хаджи Кадырова. На выставке проекта «Мелх Азни» посетителям представили 13 национальных женских костюмов. Авторы воссоздали детали, украшения и головные уборы. Экспонаты изучила Диана Хармуш. Национальный чеченский костюм – образец не только старинных обычаев и традиций, но и духовных ценностей горцев. Одежда чеченских женщин символизировала их скромность, она отличалась по цвету, модели и материалам. Женский наряд состоял из платья и головного убора. При пошиве костюма использовались натуральные ткани, украшением же платья был нагрудник и пояс. Женский костюм шили из легких материалов, наряды были разнообразны по цветовой гамме, выбор цвета ткани зависел от возраста и социального статуса женщины. Праздничная одежда, естественно, отличалась. Старались не носить черную одежду. Черная одежда, она была как бы цветом траура, и в основном это даже кровники, да, в таком роде одевали. Преобладали синие, зеленые оттенки, натуральные цвета, натуральные шерстяные оттенки. Чисто белые надевали только незамужние девушки в праздник. А, кстати, цветом невесты считался красный цвет. Посетители выставки были приятно удивлены. На мероприятие Лариса Магомедова пришла по совету знакомых. Все очень понравилось, поделилась она своими впечатлениями. Такие платья, такие пояса, фотографии просто шедевры. Мне очень понравились эти фотографии. Особенно первая, где взрослая пожилая женщина, это просто вот шедевральная фотография. И меня очень заинтересовали вот эти вот иероглифы, или я даже не знаю, как их правильно назвать, потому что в Стамбуле мне дочь купила вот такое кольцо, и тут я вижу вот точно такие иероглифы, и мне интересно, откуда это, с какой башни, и что это обозначает, и кто фотограф вообще всех этих фотографий. Зульфия Бакараева долгое время изучала особенности чеченских национальных костюмов. После анализа различных источников организаторы смогли воссоздать подлинные наряды чеченских женщин.
Гости выставки познакомились с подлинными вариантами традиционных костюмов. В завершении мероприятия посетителям показали документальный фильм о женских нарядах. Диана Хармуш, Адам Яхьяев, Аслан Висхаев. Неделя. Чеченский поэт Асланбек Тугузов представил читателям свою поэму «Шейх Мансур». В ней описывается последняя ночь жизни первого имама Кавказа, его мысли и видения перед смертью. На презентацию, которая прошла в Национальной библиотеке, прибыли почетные гости, среди которых был и прямой потомок Ушурмы. Об истории его жизни и подвигах говорят даже спустя столетия. Он был защитником своего народа и вдохновителем борьбы горцев за спокойную жизнь. Речь о первом имаме Кавказа, шейхе Мансуре. Он призывал людей к отказу от мести, споров и убийств. На его проповеди собирались жители других регионов, поскольку шейх Мансур был не только военно-политическим, но и религиозным деятелем. О жизнедеятельности имама написано множество книг и стихотворений. Теперь к этому списку прибавилась поэма «Шейх Мансур» чеченского поэта Асланбека Тугузова. Почти 30 лет автора преследовала идея, и, собрав нужные сведения, он ее реализовал. Но эта поэма, в основном, она описывает его последнюю ночь. Это последнюю ночь, его смерть. Вот как он умирает, его монологи. Там перед ним возникает его подвижник, приходят к нему, его последний отец. И там монологи между ними происходят. И потом, опять же, он падает какие-то состояния. Мне важно было это реалистично передать. И насколько я справился с этой задачей, не мне, а уже судить читателей. Творческая и научная интеллигенция Чеченской Республики, а также гости из соседних регионов прибыли на презентацию книги в Национальную библиотеку региона. Среди них и прямой потомок шейха Мансура. Он посвятил свою жизнь священной борьбе за благополучие своего народа. И сегодня, находясь в самом центре процветающей Чеченской Республики, которая наконец выбралась из пучины многочисленных войн, я с уверенностью могу заявить, что борьба шейха Мансура наконец завершена с победой. Поэма «Шейх Мансур» выпущена тиражом в 1000 экземпляров. Теперь в планах у автора написание еще 5 произведений. Они будут посвящены героям чеченского народа, например, Ахмату Хаджи Кадырову и Байсангуру Биноевскому. Седа Хасиева, Моусыр Даудов, Аслан Висхаев. Неделя. Из аэропорта Грозного вылетела очередная группа добровольцев, состоящая из более 200 человек. Они направились в зону проведения специальной военной операции. Перед этим добровольцы успешно прошли подготовку в Российском университете спецназа в Гудермесе. Перед отправкой с группой встретились председатель парламента Чеченской Республики Магомед Даудов и высший офицерский состав. Мы очень желаем, чтобы вы все вернулись живыми и здоровыми вашим семьям. Как мы все знаем, с начала военной операции большую нагрузку в плане подготовки, переподготовки не только добровольческих отрядов наших боевых товарищей, а также Росгвардия, МВД, Министерство обороны взял на себя глава Чеченской Республики, истинный патриот нашей страны, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Он при каждой отправке наших добровольческих отрядов просит, чтобы вам передали. Берегите себя, поддерживайте друг друга. И самое главное, выполнять приказы командиров. Мысль такая есть в голове, защищать Родину, то я думаю только через Ахмат. Такой высокой подготовки, я думаю, на данный момент в России нет. И родственникам, пускай не волнуются, все будет нормально, победа будет за нами. Ахмат сила. На окраине Бамута прошел первый международный съезд молодежи. Для участников мероприятия были развернуты площадки для игр и конкурсов, а также выставка картин. Съезд посетили и почетные гости. Они прошлись по всем площадкам, а позже присоединились к другим участникам. Каждый присутствующий отметил роль Ахмата Хаджи Кадырова в установлении мира и порядка в Чеченской Республике. هر تیپ تنقیت شه و خولیو داتر خیر داتر و دهله بچه داز قبل دل چون تو اربک نه برکتی تغلیه داتا چون تی دقیق هم نه واسطی دونه چون خیتن تغلیه داتا نه تخوش دو چواره یخوش دو داتر مخاد و خوش دو دام قاها
way pačana Ramzan ajinda har такой что чуара дигна ости бош махкам пойди боша har te санкиташ. Также для участников организовали ловзар. На мероприятие в Серноводский район приехала молодежь не только из Чеченской Республики, но и студенты местных вузов из стран Ближнего Востока. Съезд был приурочен к 71-й годовщине со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Меня зовут Ахмад Сама, приехал из Египта. Учусь здесь в Грозном, 2 года здесь в Грозном. Но сегодня посещали мы с друзьями. Посещали семью, помочь в мероприятии, очень понравилось, гостеприимный, еда есть, все есть, алхамдулилlah. Мне понравилось, мы с друзьями даже понравились эту месту. В Министерстве по национальной политике, внешним связям, печати и информации состоялось мероприятие, посвященное празднованию Дня Республики и приуроченное к столетию чеченской государственности. На встрече собрались общественные и политические деятели, а также представители СМИ. Говорили о значимых событиях и достижениях, произошедших в регионе за последние 100 лет. В частности, собравшиеся отметили, что ключевой фигурой в современной истории чеченского народа стал первый президент Республики Героя России Ахмат Хаджи Кадыров. На протяжении этих 100 лет Чеченская Республика, она сталкивалась с различными вызовами. Было много трагических периодов. Неоднократно народы Чеченской Республики, они нуждались в посторонней помощи, поддержке, содействии, в экономической, благотворительной, политической помощи. Но именно благодаря нашему первому президенту Ахмату Хаджи Кадырову, сегодня наш регион, Чеченская Республика, она имеет потенциал, возможность, силы, средства, чтобы оказывать благотворительную, экономическую, информационную, политическую, любую помощь другим регионам, другим народностям. Это все благодаря нашему главе республики Рамзану Ахматовичу Кадырову и благодаря пути нашего первого президента Ахмата Хаджи Кадырова. 20 лет назад Ахмат Хаджи своим указом подписал постановление, указ о праздновании Дня Чеченской Республики. Это день мы знаем как День единения и согласия народов Чеченской Республики. В этом году также мы отмечаем и 100 лет Чеченской государства. На мой взгляд, это 2 очень важных юбилея, потому что именно это 2 даты объединяют тот фактор, к чему мы стремились очень много лет, последние сотни лет, как любят говорить историки. Это стремление своей государственности, это стремление жить, как жили наши предки. В Гудурмесе после реконструкции открыли джумаа-мечеть на 600 человек. Святыню имени Табарик Байсултановой, бабушки главы региона, отремонтировали на средства регионального общественного фонда имени первого президента Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. После строительных работ к ней добавилось новое крыло на 150 молящихся. На открытии собрались представители администрации и духовенства района. بيرتك درجة شتو مستو بصوب تجندي شي عملية قهيجة التوبيش استياحة ونا وصل ديش ومخكن نانا خلطحوة نعش وبريزيدنت فوندتي أمانيو دال ديكنز بيقم بولتر شنينا دير ريز خل هقجا قهيج ميل وولشنا كد ميل توح وولشنا قهيجنز ميل وولش وولشنا. Здесь же совершили пятничную молитву. Кади Гудурмесского района рассказал о ценности строительства мечетей в исламе. ولم يخشى إلا الله الله ديرك بمتقوى الجارة سيردو غردون ماجيك بوك. На этом мы завершаем наш выпуск. Хороших вам новостей.